Для Бога несложно управить стихией, природой, извлечь из скалы средь пустыни потоки воды, из праха земного создать человека живого и львам заградить пасть, храня своего же слуги. Несложно ему по воде прошагать, как по суше, и рыбки, и хлеб разделить на 5000 людей, и море раздвинуть, когда угрожает опасность, когда нет других впереди для прохода путей. Он словом своим, видя в сердце огромную веру, способен от всякой болезни людей исцелить, и даже ему ничего преградить здесь не сможет, из мертвых кого-то мгновение одно воскресить. С небес он пришел и родился от девы младенцем, божественность неба сменив на терновый венец. Никак в голове уложиться такое не может. Пожертвовал кем для спасения заблудших Отец? О да, наш Господь поражает величием, делами, но есть то одно, что его неизменно гнетет, то сердце людское в протесте его состоянии, которое к Богу упорно в грехах не идет. Насильно Господь от пороков грехов не спасает, Он только с терпением взывает, с любовью ждет. И это одно Божье сердце настолько терзает и больше покоя и мира душе не дает. Он с неба взывает то голосом ветра, то бури, потоки воды в наводнении местами пошлет, пожары, как факелы, им среди лесов допускает. Кто знает, а вдруг пробудится от страха народ, а люди-то глухи и сердце от Бога закрыли. Не трогает их ни любовь, ни Его благодать, в пороках своих, утопая в нечестии безбожии, они продолжают бродить, в безразличии спать. Управить Господь может всей природой, стихией, вот только людские сердца так тверды, как гранит. Поэтому Бог осторожно, с огромной любовью, с надеждой в двери сердец им стоит и стучит.